я хочу сказать, что школа военного городка полностью оправдала свое предназначение. Здесь жили, служили военные, воспитала столько героев, три из них, к сожалению, не вернулись. Мне выпало горе присутствовать на похоронах Андрея. младше меня на пять лет. Я уволился с армии в 85-м году, в 88-м Уже три года был мир, уже строили какие-то планы, будущее, был клуб долг. Андрей знал об этого клуба. Мы воспитывали детей, была военно-спортивная школа, мы готовили ребят в армию. И это больно, обидно, что такие молодые ребята, конечно, погибали. Это страшно, когда ты это уже пережил, а кому-то это еще предстоит пережить. Поэтому сейчас не самое плохое время, время испытаний. Каждый может в этой жизни сделать все, что от него зависит. И мир это не пустые слова. За мир нужно бороться, за государство нужно бороться. Поэтому Украина у нас едина. Мы надеемся, что, как говорят, вот молодые, молодые всегда лучше нас, умнее нас, осмысленнее нас. Поэтому мы надеемся, что наше государство будет еще лучше, еще краше. Наша молодежь нас не подведет и построит то государство, которым мы будем жить спокойно и нам не будет стыдно за то, что мы прожили эту жизнь. Спасибо.